занимаются белорусские ученые. Это миф о том, что то, что они изобретают, нельзя потрогать. В Минске открылась выставка «Беларусь интеллектуальная», где собраны самые последние разработки, причем не только ученых из Академии наук. Научные лаборатории есть на предприятиях, в медицине, в образовании, в агросекторе. Самые интересные экземпляры от изумрудов до летательных аппаратов мы вам сегодня покажем и поговорим с главой Академии наук Владимиром Гусаковым. Это вопрос номер 1. Я могу уехать? Да. Я очень элегантно сажусь. Максимально. Ничего себе. Да. Серьезно? Хорошо, а они будут продаваться? Нет, это спортивные для популяризации электротранспорта. Это эксклюзивно спортивные, только для спортивных соревнований. Это все рабочее. Вот знаете, как большой миф о том, что выставки это показали и разошлись. Здесь вот на выставке большинство уже продано, заключены контракты, и только мы, может, некоторые уже только из производства изымали, чтобы здесь показать. Они все в работе. Что самое дорогое из того, что есть на выставке? Вот я показывал сегодня у Керносовского, там датчик, вот такой вот буквально миниатюрный, вот такой вот 2 сантиметра или 2,5 сантиметра длины и толщины, может 1,5 сантиметра. Вчера заключил договор $1 миллион. Вам как академику, вот из всего того, что сегодня здесь представлено, ваш топ-3? Ну, конечно, мне ближе всего Академия микроэлектроника. У нас достижения в области микроэлектроники, вот Сергей Николаевич может подтвердить, и у него вот здесь микроэлектроника вся разработки Академии наук, 100%. Вот там демонстрировался ноутбук, но вот директор «Горизонта» говорил, что они вот приближаются к 70% локализации, а у нас 100% локализации. А покажите мне, есть какой-то стенд, который вот прям мы с вами сходим? Давайте пройдем. В нашей области, вот, пожалуйста. Да. Вот она, понимаете, это вот я президенту говорил, это элементная база или компонентная база. Вот со всех этих, вот микроэлектроника, видите? Вот она, микроэлектроника. Вот это со всех этих компонентов, вот она, микроэлектроника, состоит электромобиль. И то же самое в летательных или нет? Да, это ударный вертолет, «Хантер» называется. Это у нас есть такая компания в Беларуси, беспилотные вертолеты. Вот директор здесь присутствовал, вот он стоит, Чудаков Владимир Владимирович. А дальше это Академия наук, 2 вертолета. Они пассажирские, пилотируемые. Вот это военный образец, а то гражданский образец. На ней может летать по-хорошему все, кто обучился. Конечно, даже частный пилот-любитель имеет право взять автожир в аренду и полететь. С крыши дома можно взлететь? А провода будут мешать, антенны. Но 100-150 метров вам будет необходимо для взлета. Если хороший ветер, можно оторваться даже с 5 метров. А это все белорусское? Китайско-белорусская. Китайско-белорусская. Наша, да, совместная организация. По большому счету больше, Да. Это Авионика наша белорусская, и уже большая часть этого автожира, скажем так, проходит интеграция под нас. Он имеет сертификат типа международной безопасности авиационной, и официально на нем можно летать не только в Беларуси, но и, в принципе, по всему миру. У нас уже 8 аппаратов собрано и уже продано заказчикам. А куда продаете? Госструктуры. Ну, то есть это свои же и покупают? Свои, и выход на внешний рынок тоже есть. Внешний рынок. Не скажете, кому продали, да? Пока не готов. Они, кстати, вдвоем управляются? Почему? Можно, да. Здесь спарринное управление. Основной пилот здесь либо пилот-инструктор, если для обучения, на нем можно и проводить обучение пилотов. А это уже газ, полетели. Ручка управления двигателем. А тормоз где? А тормозов здесь нет. В полете тормоз не нужен, правда? Тормозов здесь нет. Продается, вот докладывал директор, уже вот в последнее время они 15 штук таких продали. Сколько один стоит? За рубеж. Сколько один стоит, я даже... Господина Чудакова нужно спросить. Вот, да? для навес. Идите сюда. Приходите к нам, здравствуйте. А сколько стоит аутожир? Примерно, вот гражданское назначение. В рублях или Ну, в в иностранной валюте? Давайте, в чем хотите. Хороший вопрос. В рублях порядка 500 тысяч белорусских рублей.
Вообще, кто подает идеи о том, что вот что-то нужно следующее разрабатывать? Ну, по-разному. По крайней мере, я от них требую. Они придумывают потом. Я говорю, что надо. И нам ставят задачу президента. Людям надо показать эту выставку. Мы все время показываем трактор, автомобиль, стреляем, там, взрываем чего-то. Сегодня, А сейчас. на самом деле у нас и для не только обороны, безопасности, но и Сегодня, для сейчас, мирной жизни вот будет достаточно 13. всего. Задачу ставит президент. Должен быть наш белорусский отечественный электромобиль. Эту задачу я тогда транслирую, приглашаю или там проводим совещание и говорю. Надо разрабатывать нам наш белорусский электромобиль. А они начинают вот уже моделировать разные модели. Грузовой, вот каркасник, там легковой, минивэн. Сейчас они, вот я им сейчас ставлю задачу разработать такой маленький микроавтобус. Минивэн, вот они сейчас его на 7 мест будут работать над ним. Но это экспериментальные образцы. А чтобы на серийное производство, то надо инвестиции в создание завода или производства. Академия наук не имеет возможности таких крупных инвестиций. Мы можем предложить только вот наши отработанные экспериментальные образцы. На выставке есть большие масштабные разработки, есть маленькие, но очень практичные. Вот, например, капа от храпа. Продается в технопарке, подгоняется под индивидуальный размер и решает проблему остановки дыхания во сне. Это, серьезная вещь. Не нужно делать никакое хирургическое вмешательство, ни вам, если храпите, ни если кто-то храпит рядом. Или молоко А2, оно может перевариваться людьми, у которых абсолютная молочная непереносимость. Да, оно чуть подороже, чем обычное молоко, раза в 1,5. Есть не во всех магазинах, но тоже вот, пожалуйста, белорусская разработка в действии. Самая низкая окупаемость, которая у нас только была на уложенный рубль, это 5-7 рублей. А так, в принципе, и выше. 15, 20, 100, 150 рублей на уложенный рубль. А вообще, вот ученых-практиков, которые постоянно в Беларуси над чем-то работают, или нельзя посчитать? Вы знаете, ученых-практиков посчитать невозможно, потому что они большинство на предприятиях. На предприятиях это отраслевая наука, это корпоративная наука, это региональная наука. В Академии наук, ведь не вся наука сосредоточена, в Академии наук только где-то 30-35% науки страны. Это правильно. Там более быстрое, более оперативное реагирование на запросы, на потребности. Вот в министерстве, например, возьмем промышленности, они знают. Вот и актуальная задача стоит такая-то, свое КБ, своя наука, они быстро, оперативно реагируют. У нас, чтобы взять этот заказ, нам надо наработать компетенции. Мы, Академия наук, целыми отраслями науки не занимается. Это мы хотели, чтобы нас услышали, я об этом часто говорю. Есть вузовская наука, там инженерная наука. У нас вот отделение физико-технических наук очень сильное. И вот это вот при разработке автомобилей как раз в этом отделении. Аграрная наука у нас, в принципе, как бы вся в Академии наук. Это вообще мое самое любимое. Мы все пользуемся фитнес-браслетами, а есть фитнес-браслеты для животных. Как он выглядит? Это вот это, правильно? Да, Вот эта штука? нет, значит, это? я сейчас покажу. Давайте. Значит, так называемый фитнес-браслет производится у нас в республике на Полифир Агро. Так. Вот. Это так называемый фитнес-браслет для животных. Он позволяет отслеживать полностью физиологическое состояние коров наших, животных. Вешается на шею животному. Это как здесь, пульс, условно Да. говоря. Вот, и отслеживает полностью движение животного, сколько она его прошла? активность, также руминацию. Что такое руминация? Руминация, значит, это пережевывание пищи. Как хорошо она Вот, кушает. да. Раз в 5 лет беспроводное подзарядное устройство его заряжает. так В 2 раза дешевле В 2 раза иностранных таких аналогов. Вот. И в ряде уже наших хозяйств сейчас интенсивное внедрение. Системы целые, чтобы это Целой отслеживалось системы, не за да. один день, а чтобы ты Все видел верно. динамику и так Она далее. используется с нашими доильными установками совместно. Вот. И мы можем в хозяйстве специалисты смотреть, что не так с данным животным. А как у нас живут молодые ученые?
Молодые конструкторы. Вот, У нас молодежный коллектив в основном. Да? Вот у него Средний сплошная возраст какой? молодежь. Да, лет, Средний наверное, возраст по 25-30 Академии наук максимум. вообще малый. Сейчас он снизился. Сейчас средний возраст по Академии 45 лет. 45 лет. У нас около 30, наверное. Да. Ну, Около в центре 30. вот это 40, Да, где да. 40 человек, то есть, ну, средний возраст где-то 30 лет, наверное. да. Сколько зарабатывает молодой ученый? Ну, достойно, то есть от нас... У нас средняя зарплата 2000. Часто и в Беларуси говорят, вот закончили университет, уехали. Кто приходит в Академию наук, то он в основном закрепляются. Закрепляются, потому что они приходят в лаборатории, они увлекаются вот такими вот вещами, изобретениями, созданием, там вот реализацией своих идей разнообразных. И есть руководители, которые вот создают эту школу и ведут. Человек, если попал в школу, он же, как правило, из этой школы не уходит. Это умное тепло, умный обогрев. Но самое главное, внутренняя часть у них вместо кварца вот такой оливиновый песок. Песочек, Это вулканическое. То есть с это вулкана. внутри батареи? Да. Вот они их прессуют. Видите какие? Это спрессовано А, Вот. И они полезны для здоровья, излучают. ага. Вот А это можно дома сделать пляжик с подогревом. Так он и- с подогревом. Вот и- Так он с подогревом и 76 дома градусов. можно лежать. Так это вулканическое, вулканический, Да. с Норвегии. Это норвежский песок. и они делают из них Да. батареи. Вот эта Они батарея нашли, сделана да. спрессована. Тут Да. 600 килограмм песка. А так возможно спрессовать? Да, Ничего в себе. принципе, Конечно, установка значительно экономит электроэнергию и стоимость обогрева в 2-3 раза. Вообще, сколько по времени, я понимаю, что это не совсем корректный вопрос, но занимает изобретение полного цикла. Вот давайте представим Хантер. Хантер – это очень сложная машина. Думаю, что они работали года 2. Года 2. Да. Ну, то есть Вот. не 10 лет. Нет, сейчас, Да, пойдем. сейчас, вы знаете, сейчас время такого 10 лет нет. Вот президент там спрашивал некоторых докладчиков, когда они говорили, что вот нам надо, сейчас мы работаем над проектной документацией, нам надо потом экспериментальные образцы, а потом надо еще стендовые испытания. Всё это нет, да? Президент спрашивает, сколько на это время надо? Он говорит, 1,5 года. Нет у нас такого времени 1,5 года. Нет. У нас есть время несколько месяцев. Молодья. Вот это дача. И они установлены у нас где-то там в районе нашей атомной станции. Ага. Потому что нам надо обязательно проводить мониторинг, как там, какие процессы с почвой происходят и так далее. Физический монитор. Вы вот считаете, что у нас абсолютно, ну все считают, как что у нас правило, да. благоприятный Да. регион. Беларуси, Сейсморегион. Вот Северная Корея проводила испытания. до 80 землетрясений, мини-землетрясений регистрируется этой станцией. Вот Северный поток взорвали там где-то. Вот она, карта, видите? Вот у нас, У нас зарегистрировано, да? зарегистрировано. Мы сейчас проводим поиск места строительства еще одной атомной станции. Вот мы сначала определяем там, насколько благоприятный этот регион для строительства. А у вас есть какая-нибудь вот ваша академическая мечта? Вот что-то сделать, что останется вот как образец? Моя, чтобы Академия наук наша была, она уже в принципе соответствует, чтобы она была лучшей в мире. Лучше По разработкам, по эффективности, вот, по результатам, вот, по представлению новейших и прорывных вещей, разработок. Где-то мы уже во многом к этому приближаемся и соответствуем, но часто мы сравниваемся. Вот это не уступает мировому аналогу. Говорим, а я хочу, вот я их говорю, чтобы они чтобы мы были впереди. Есть эксклюзивные вещи, которые, если мы разрабатываем, вот там некоторые докладчики говорили, я не хочу, чтобы слышала пресса. Да, потому что могут перехватывать эти идеи и с опережением тоже создавать. Вот это называется такой научный шпионаж, а есть промышленный шпионаж и все прочее. Поэтому не все то, что публикуется в цитируемых журналах, это является новейшим. Новейшее – это в голове у ученого, на бумаге и часто скрыто. А как в таких случаях поступают? Патентуют и потом публикуют? Когда уже отработано, не боишься, что у тебя украдут, да, патентуют. Но и это не гарантия. Это не гарантия, да. Это не гарантия. Я же говорю, что гарантия – это закрытые лаборатории, и они никого не допускают. И таких лабораторий много. И у нас есть они. Да, конечно, да.
где ученые работают, и туда даже и я не могу заходить. Демонстрировался в этом году ударный комплекс, также полностью снабжен блоками автоматики отечественного производства. Камикадзе 2,5 килограмма уничтожает цели как стационарные, так малоподвижные, легкобронированные, среднебронированные. Все-таки, если выделять самое главное направление, в котором Беларусь на сегодня по науке прорывная, что это? Искусственный интеллект, микроэлектроника, биология. Вот буквально месяц назад мне демонстрировали ДНК-вакцину. Больные, у них серьезное онкозаболевание. До сих пор они закупали эту вакцину или плазмину за рубежом, и она стоила сумасшедшие деньги. За эти 1,5 месяца сделали свою. Красные испытывают, говорят, она не хуже, даже лучше. Какому количеству людей вообще может помочь эта вакцина? Пока мы не знаем абсолютно точно, потому что это мы делаем впервые в мире, но ожидаем, что она может помочь очень многим пациентам, и не только онкологического профиля, из-за универсального механизма. Эта вакцина воздействует на процессы хронического воспаления, поэтому в процессе клинических испытаний на онкологических пациентах мы обнаружили, что она помогает и при псориазе, при остеопорозе, при осложнениях сахарного диабета. То есть планируется очень масштабное исследование в дальнейшем. А сколько ее сейчас выпускается? Есть какая-то цифра? Есть. Выпускается она только в Республике Беларусь, больше нигде в мире ее нет. Только в лабораторных условиях, около 40 флаконов в неделю. И мы планируем вплотную заняться масштабизацией производства. Нам нужно около 1000 флаконов в неделю, а в дальнейшем 1000 в день. Про ваше питание новое, потому что все думают, что это просто белок, который вот пьешь, чтобы добрать белок, если следишь за питанием, но на самом деле у него же есть и дополнительная задача, точнее основная. Использование этого питания позволяет на 30% увеличить 5-летнюю выживаемость онкологических больных. Почему? Потому что при белковой недостаточности мы не можем провести в полном объеме наше лечение. Возникает огромное количество осложнений химии, лучевой терапии и особенно больших хирургических вмешательств. Сегодня президент сказал, вы расскажите, чтобы и общество, и люди знали, чтобы ученые не только сидели в лабораториях и о них никто ничего не знал. Вот расскажите, что вы делаете, и над чем вы работаете, и что собираетесь делать. Ботанический сад разводит. Вот. Да, можно. Но меня впечатлили, знаете, что грибы. Что, оказывается, и грибы еще можно разводить. Институт леса выращивает разные, причем редкие, японские, рейши, там все такое. Олег Юрьевич. Да, Олег Юрьевич нам все расскажет. Леса, специалист по этим вопросам. Но вообще фантастика, кажется, вот такое, как это может вырасти вообще в Беларуси, да? В следующий раз ботанический сад посещать, вы это видите вживую. Я доволен, потому что я переживал, действительно, волновался, беспокоился. Мы хотели сделать все как можно лучше. Думаю, что нам это удалось. Вот уже, видите, пошли. Сейчас посетители пошли. А сейчас пойдет массово люди. Мы к этому стремились. Я думаю, что цель, которую мы ставили, мы добились. Чтобы вас, о том, что делают белорусские ученые, узнал как можно больше людей. Да. Спасибо вам большое за интервью. Спасибо большое. Успехов вам. Очень приятно было с вами побеседовать. Приходите в Академию наук, там поговорим. Обязательно.